Євгенія Демська зіграла в театрі більше 200 ролей. Вона була Сильвою, Мірабеллою, Теодорою, Проною Прокопівною, Жюстіною, Розаліндою. Та все ж який у артистки улюблений образ. А поки що ми пройдемо до святая святих гримерки, де артистка вже чекає на нас. Навіть мені всякого самнення. Моя любима роль ета Сільва. Это когда отдаешь душу, душу свою, сердце свое, которое с болью, с таким проходит, с такой болью, что у меня после первом спектакле вызывали скорую промость. Во Львове это еще было. Так я переживала. Но я любила и характерные роли. Я обожала роль Бабы Яги, например. Потом у нас были спектакль, детский спектакль «Друзья в переплете». Там я дралась на, на шпагах, кувыркалась, тоже любила. Но, конечно, говорю, ни с чем не сравнимая роль. Демская успешно снималась в кино. В известном кинофильме «Белая акация» артистка сыграла роль Ларисы. Ее партнером поряд с другими актерами был знаменитый Михайло Водяный. «Спокойно!» пожалуйста!» «Солиднее!» пожалуйста!» «Спокойно!» пожалуйста!» Народную артистку Украины пришли привітати с юбилеем по гості, гости представители власти, а также театральная элита Одессы. Евгения Михайловна была и есть и будет ярчайшей звездой, легендой этого удивительного коллектива. Я счастлив с ней выходить на сцену по сегодняшний день и так далее. Потому что она, она является камертоном, она действительно ангел-хранитель этого замечательного театра. Дай ей Господь еще долго-долго это 95 лет, я понимаю, что для такого человека это не предел. Я ее встречаю на Потемкинской лестнице, встречаю на Таирова на площади на Деревянка, э, встречаю на 411-й батарее, в Аркадии, в центре, на Греческой. Она постоянно в движении. Желаю Евгению Михайловну видеть еще не один десяток лет вот такой бодрой, в здравом рассудке, э, красивой и самой дорогой и самой любимой. Вы знаете, счастье видеть, быть, присутствовать на вот таком юбилее, как у Евгении Михайловны, у Женечки Демской, потому что она является уникальной актрисой, уникальной женщиной, уникальным педагогом. От всей души поздравляю, желаю ей многое лето. На многое лето, на многое лето, чтобы она была на сцене и творила для людей, которые ее очень и очень любят. Гості та артисти театру музичної комедії дарували Євгенії Демській свої кращі номери. Для театру вона, мов муза, а театр для неї рідний дім, якому вона присвятила своє життя. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.